В администрации Сосногорского района прошло очередное заседание комиссии по безопасности дорожного движения. В связи с тем, что в предыдущем квартале собрание не проводилось, повестка дня оказалась объемной и включила в себя 16 вопросов. Так, члены комиссии обсудили готовность городских служб и подрядных организаций к обслуживанию и содержанию дорог в зимний период. Особое внимание члены комиссии обратили на участки дорог, где имеется колейность. Их очистка и отсыпка должны быть на постоянном контроле в течение всего сезона, подчеркнул глава муниципалитета Сергей Дегтяренко. Также на комиссии обсудили целесообразность расположения некоторых имеющихся пешеходных переходов, а также необходимость организации новых. Часть отправили на доработку, а вот за обустройство пешеходного перехода на улице Гоголя проголосовали единогласно. Также было принято решение установить знак «Стоянка запрещена» в районе общежития Сосногорского технологического техникума ввиду недостаточной ширины проезжей части. Вопрос о возможности организации парковок по улице Куратова внесли в повестку следующего заседания. Андрей Калиничев, Евгений Юрин, Вести Тимана, Сосногорск. Жители 14 районов Республики Коми приняли участие в летнем фестивале ГТО, который прошел в Сосногорске в минувшие выходные. Результаты соревнований принимались в зачет 4 спартакиад. Среди муниципальных образований Коми, спорт на селе, старшее поколение и юношеской спартакиады. Уважаемые участники фестиваля, я рад приветствовать вас на этом замечательном празднике здоровья и спорта. Сегодня Сосногорск примет на своих площадках спортсменов из всех уголков нашей прекрасной республики. И для каждого из нас девиз «Готов к труду и обороне» стал призывом к активной, наполненной энергией цели укрепления здоровья. Я уверен, что многие из вас сегодня станут примером для подражания. А сам фестиваль ГТО станет значимым и ярким событием для каждого. Желаю всем участникам фестиваля успешно пройти все испытания. И пусть каждый получит свой знак отличника ГТО. Организаторы отмечают, что в регионе ежегодно растет количество людей, выполняющих нормативы комплекса ГТО. По итогам прошлого года Республика Коми держится на 13-й строчке национального рейтинга. В Сосногорске ГТО, движение ГТО набирает обороты, больше желающих сдать, получить значки, выполнить норматив. И люди с удовольствием приходят и показывают, что они подготовлены и могут защищать свою родину. В программу первого дня соревнований вошли такие виды тестирования, как плавание, поднимание туловища, наклоны вперед, отжимания, подтягивание на высокой перекладине и прыжок в длину с места. Второй день соревнований был посвящен бегу на короткие и длинные дистанции. ГТО – это один из способов как-то почувствовать себя, более добавить здоровье, которое у нас, может, оно есть, у кого-то нету, но постоянно держать себя в какой-то спортивной форме, которая необходима в нашей жизненной ситуации. Элементарные такие вещи, как отжаться, подтянуться, это всегда пригодится, особенно мужчинам. Польза комплекса ГТО, конечно, велика. Во-первых, здоровый образ жизни, здоровый дух в теле. То, что мы не так, чтобы занимаемся уже по возрасту, не можем очень заниматься интенсивно, но в меру своих возможностей, конечно, занимаемся. Зимой катаемся постоянно на лыжах, участвуем в зимнем комплексе ГТО, потому что лыжники, мы всю жизнь занимались лыжами, а летом плаваем хорошо, стараемся тоже, когда погода позволяет, купаться, занимаемся бегом по осенью. Летом огород у нас, а осенью, весной стараемся бегать немножко, и делать дома упражнения, отжимания немножко, наклоны. Также в рамках летнего фестиваля впервые в истории Республики Коми прошли игры ГТО. Как отметили организаторы, это совершенно новый формат соревнования, в котором участникам необходимо преодолеть полосу из 5 испытаний комплекса без остановки, затратив при этом минимум времени. В число победителей игр вошли и сосногорские спортсмены. Андрей Калиничев, Евгений Юрин, Вести Тимана, Сосногорск.
В прокуратуру города Сосногорска в последнее время поступает многочисленные обращения граждан о том, что в отношении них возбуждены исполнительные производства, и в рамках этих исполнительных производств с них взыскиваются денежные средства, и, соответственно, им не остается на содержание и воспитание, в том числе несовершеннолетних детей. В декабре 2021 года вступил в силу федеральный закон, который вносит изменения в федеральный закон об исполнительном производстве, согласно которого гражданин имеет право сохранить размер прожиточного минимума, даже если с него взыскивается удержание в рамках исполнительного производства. Для того, чтобы снизить размер удержания по исполнительным производствам, гражданину необходимо обратиться в службу судебных приставов по городу Сосногорску с соответствующим заявлением о сохранении размера прожиточного минимума. При этом перечень необходимых сведений в заявлении у нас конкретизирован в статье 69 Федерального закона об исполнительном производстве. Также к этому заявлению необходимо приложить пакет документов, подтверждающих факт ежемесячного содержания данного гражданина, а также об источниках дохода.